Мы расстаемся, ты этой киски больше не увидишь. Похуй, все равно она у тебя не бритая. Что? Я про себя вообще-то. И я за естественную красоту. Естественно, ты нахуй идешь. Еле подмыхи тебя заставил брить. Въебывай из моего дома. Хорошо, вот только заберу кота и съебываю. Ты ебанутый, это мой кот. Но мы же с ним как братья. Положи его. Не отдам, он мой. Сука, положи кота. Если вы жрали кошачий корм вместе, это не значит, что вы братья. Ты монстр, я пошел. И сумку мою оставь. Хорошо, я возьму только свое.